Всем привет! Я когда-то для вас снимала на Рождество, ну почему когда-то? В прошлом году на Рождество я для вас снимала мистические истории с моим папой. И вам эта рубрика очень понравилась. И в преддверии Хэллоуина меня попросили снять нечто подобное, рассказать какие-то мистические истории из моей жизни, что-то такое страшненькое. Я подумала, ну, в принципе, почему бы и нет, почему бы не расположиться возле камина, как мне сказали, накрыться пледом. Ну, дело в том, что свой единственный плед я отдала маме. Знаете, я так подумала, что надо, наверное, мне обзавестись пледом, например, к Новому году, чтобы мы с вами вот такие вот атмосферные видео здесь снимали, и чтобы я могла в него укутываться. Поэтому я немножечко симпровизировала, и у меня здесь вот такое вот покрывало, которое очень подходит под вообще все вот эти вот осенние краски. В общем, сегодня, по вашим просьбам, я вам снова буду рассказывать свои мистические какие-то интересные истории, которые происходили в моей жизни или в жизни моих знакомых. Я уже себе принесла чай, поэтому предлагаю вам сделать то же самое, поставить видео на паузу, пойти себе согреть чайничек, налить чайку, взять чего-нибудь сладенького. У меня сегодня опять мои любимые мармеладки в шоколаде из Пятерочки. Вот с ними я и буду пить чай. А чай у меня манговый улун на данный момент. В общем, будем попивать чаек, и я вам буду рассказывать. А еще у меня к вам, знаете, какое предложение? Если вам так нравится эта рубрика со всякими мистическими историями, я хочу вам предложить поступить следующим образом. Так как мы уже рассказывали папа свои какие-то мистические истории, я вам сейчас что-то расскажу. Ну, вы же понимаете, сколько может быть мистики в жизни человека, наверное, не так много. Вот я вам предлагаю, давайте где-нибудь в декабре я сделаю такой пост в телеграм-канале, куда вы, под которым вы можете присылать свои какие-то интересные мистические истории. А мы потом сядем опять в такой атмосфере, в полумраке и зачитаем их. Что-то, может быть, еще мой папа вспомнит из своей жизни или мама. Что-то свое расскажем, а что-то зачитаем из ваших историй. Только, пожалуйста, присылайте истории, которые реально происходили. И мы даже можем с вами потом обсудить, что это в принципе могло быть. Как и сегодня, я тоже буду вам рассказывать какие-то мистические истории и попытаюсь, по крайней мере, их как-то объяснить, как я вот это вот себе представляю, что это могло быть. Потому что какие-то истории будут такие страшные достаточно. И все-таки очень хочется верить, что этому есть какое-то логическое объяснение. Так что, пожалуйста, напишите мне под видео. Если вы хотите такую рубрику, напишите «хотим такую рубрику» или «голосую за рубрику», что-нибудь такое. И я буду уже знать, если вам интересно, делаем пост, собираем интересные истории и потом их рассказываем. Я, мама, папа, посмотрим, как там получится на Рождество. Вот такое вот видео будет. Я думаю, будет всем интересно. Я лично на других каналах очень люблю такие рубрики. Ну что ж, я надеюсь, вы налили чай. Взяли себе что-нибудь сладенькое. И я начинаю свой первый рассказ. Было это в далеком-далеком детстве. Ходили мы, я точнее ходила класс 5-6, а моя сестра, получается, на 3 года младше была. Жили мы на Дальнем Востоке. Был такой военный город, почему был, он и сейчас есть. Военный городок Серышево. И вдруг по военному городку стал ходить слух, что люди видят какие-то неопознанные летающие объекты, то есть НЛО. Да, конечно, не смейтесь, я не Катя Лель, которая с инопланетянами общалась, я даже сама о ней историю писала
статью на Дзене про то, как она общается с инопланетянами. У меня все по-другому было. На то время, получается, это где-то конец 80-х годов. Ну, надо точнее подсчитать, сколько мне тогда лет было и какой это период. Ну, где-то так. Вообще в то время эта тема с инопланетянами была просто бешено популярной. Тогда выпускалось много газет, в которых печатали эти истории. Тогда был какой-то просто бум на эти НЛО. Их все видели, не только у нас в России, за границей, везде. И поэтому, когда люди стали видеть что-то в небе, ну, естественно, ничего никому в голову не пришло, кроме того, что это как раз-таки инопланетяне. Ну, НЛО летает. Моя сестра, она была младше меня, и она, знаете, что делала? Она залезала на подоконник, садилась и вот так вот вечерами пыталась словить, когда будет лететь летающая тарелка. И выглядело это примерно вот так. Только я сижу, какими-то делами занимаюсь, она кричит: «Аксинья, Аксинья, летит, летит!» Я бегу, там какая-нибудь ерунда. И, в общем, она меня где-то дня 3, она вот так дежурила. Она меня так задергала, что когда она в очередной раз кричала: «Аксинья, летит, летит!», и я бежала. Знаете, уже такая злая, думаю, ну сейчас я тебя с подоконника стащу, как же ты меня достала. Я подбегаю к окну и вижу действительно что-то интересное. Был закат. Над горизонтом плывет что-то такое, это зима, что-то такое, знаете, ну, типа вот такой формы, ну если, конечно, сравнивать с тарелкой, наверное, похоже, как будто бы два блюдца вот так друг на друга. В общем, какой-то объект вот такой формы, который плавно-плавно над горизонтом так и пролетел. Но вы же понимаете, мы были школьницами, и объяснение этому мы найти не могли, тогда и интернета-то не было, чтобы залезть и хоть что-то почитать. Мы были в шоке. Я позвонила тогда своей подруге, не по мобильному, конечно, по самому обычному телефону. И моя подружка прибежала к нам в гости. Лена, если ты это смотришь, я думаю, ты подтвердишь, как мы тогда видели. В общем, она к нам прибежала, зима рано темнеет, и родителей еще дома не было. И вот мы бегали от окна к окну и все смотрели, не пролетит ли еще вот этот вот объект. И потом мы в окно в один момент увидели шар огненный, ну, по крайней мере, это выглядело как огненный шар, который все становился больше, больше, больше. Было ощущение, что он летит вообще прям к нашему окну. Ну, вы представьте, мы же не такие взрослые, дети еще были. Мы перепугались страшно, когда этот объект стал больше, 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 вот этот огненный шар. Мы перепугались страшно. Мы с такими криками летели к соседке. Это что-то. Она к нам пришла, ну, она заулыбалась, естественно. Она к нам пришла, посмотрела в окно, ничего нету. С тех пор прошло уже бог знает сколько лет. Больше 30, наверное, лет прошло. И вот я никогда не могла понять, что же мы такое тогда видели. При попытке кому-то рассказать, ну, как-то, знаете, люди смеялись там: «А, дети, вы что увидели?» А однажды, когда я переписывалась со своим старым школьным другом, и я думаю, ну, другу-то я могу рассказать то, что я вот видела, думаю, интересно вот его мнение, что это вот такое могло быть. И вы знаете, он мне такой пишет: «Аксинья». Сначала он молчал минут 5, потом пишет: «Аксинья, а я думал, что ты как бы умная, адекватная женщина». И мне, представляете, мне настолько стыдно стало. И получилось, что я как будто бы, ну, действительно, знаете, как Катя Лель, которая там с каким-то инопланетянином общается. И я решила, что я больше никогда никому не буду рассказывать об этом, чтобы не думали, что у меня что-то, знаете, там с головой не в порядке. И, как я вам уже говорила, я буду пытаться как-то объяснить вот эти вот вещи, которые я вам сегодня буду рассказывать. Многие годы я вспоминала об этом и думала, что должно же быть этому какое-то логическое объяснение. И однажды, я люблю вообще всякую такую мистику, я реально это очень люблю. Не то, чтобы я в это верю, но мне очень нравится слушать такие истории всякие, передачи такие смотреть. И однажды я
читала какую-то статью в интернете, и там было написано, что в каком-то году рассекретили вот эти все секретные полигоны, которые были в Советском Союзе. И оказалось, что несколько полигонов, очень таких крупных, на которых проводились какие-то военные испытания, там что-то еще, секретные какие-то испытания, они были на Дальнем Востоке. И тут у меня такая мысль, думаю, а не связано ли то, что мы видели, вот с каким-нибудь из таких полигонов? И я полезла смотреть подробную информацию, я начала искать, где какие полигоны находились. И что вы думаете? Один такой полигон я нашла как раз недалеко от того места, где мы жили. И он находился под городом Свободный, а Свободный от нас был совсем недалеко. И да, там действительно проходили какие-то испытания в то время. В общем, на 100% сказать, что вот я решила эту загадку, я, конечно же, не могу. Но, в принципе, я предполагаю, что вот эти вот наши все видения были как-то, наверное, с этим связаны. И, конечно, мы никаких инопланетян не видели, а скорее всего это было что-то земное, какие-то испытания. А мы, дети, знаете, у страха глаза велики, а нам показалось, что это ой-ой-ой, вообще что-то страшное. А на самом деле, скорее всего, это все, наверное, объяснялось какими-то испытаниями реально. Ну, я, по крайней мере, на это надеюсь. Я надеюсь, что у нас не летают никакие инопланетяне, а то потом выяснится, что Катя Лель была права, и действительно НЛО посещает Землю. В общем, это одна история, которой я через многие годы хоть как-то нашла объяснение. Еще из таких вот мистических историй, которые происходили в моей жизни, был один момент. Я вам уже сказала, что я очень люблю всякие вот такие передачи про мистику. И я в таких передачах очень часто слышала о том, что люди иногда теряются во времени. То есть человек пошел куда-то, пришел назад, а прошло там 2-3 часа, а он думал, что пару минут только прошло. И кто-то там днями где-то отсутствовал, кто-то месяцами. Истории разные гуляют по интернету. В общем, мне всегда было интересно это слушать, но, естественно, никогда я в такую ерунду не верила. И вот однажды мой сын учился в начальных классах. Мы жили еще вот в предыдущей квартире, в которой я снимала свои ролики первоначальные. Мы жили еще там, и я его ездила встречать. Когда он был маленький еще, я его ездила встречала со школы. И в один прекрасный день, все было как обычно, я выезжаю его встречать, я сделала свои дела дома, посмотрела на время и думаю, ну все, как раз нужно одеваться, пока я оденусь, пока я выйду, пока я там либо дойду пешком, либо сяду на транспорт и доеду. Думаю, у меня как раз времени вполне, даже с запасом. Я оделась, я выходила, я еще раз на часы глянула, опять я смотрю, что у меня очень много времени. Потом я дохожу до остановки, ну что там дойти до остановки 5 минут. Я дохожу до остановки, сажусь в общественный транспорт, в маршрутку, которая подходит. Смотрю на время и думаю, ой, надо было пешком идти. Думаю, еще столько времени, у меня будет минут 30-40 свободных. Думаю, ну ладно, сейчас я доеду до центра, оттуда до центра остановки 4, наверное, не больше. Вот мы с вами как-то гуляли, я вам говорила, что это моя старая дорога, по которой я гуляла. Ну сколько там времени-то на маршрутке ехать? Совсем чуть-чуть. И я думаю, ладно, я сейчас выйду в центре, я пока где-нибудь погуляю или медленно-медленно пойду к его школе. В общем, времени у меня полно. И вот, представляете, я посмотрела на часы, я доезжаю до центра, я выхожу, проходит там минут 7, я не знаю, сколько там ехать-то. Я выхожу из маршрутки, гляжу и думаю, так, ну куда мне идти? Думаю, сейчас сориентируюсь по времени. Я смотрю на время и вижу, что я уже опаздываю за сыном.
сказать, что я была в шоке, это ничего не сказать. Я на 100%, нет, я даже на 200% уверена, что у меня должно было остаться минут 30 свободного времени. Это не учитывая еще, что добраться до него. То есть, в принципе, минут 30 было лишних. И тут я вижу, что через пару, там буквально 2-3 минуты у него уже звонок в школе. Я, естественно, побежала к школе. В итоге мы встретились, я опоздала. И вот вы знаете, сколько я потом думала, я так и не могла понять, что это было. Ну, конечно, можно свернуть на то, что, может быть, какой-то сбой в интернете был, и у меня, как-то я ж по мобильному ориентировалась, может быть, это и был какой-то объяснимый скачок во времени из-за сбоя. Но дело в том, что когда я была дома, я смотрела не только на мобильные, у меня там были и обычные часы. И они показывали то же самое время, что и на мобильном было. И вот честно, я до сих пор не знаю, что это такое. Ну, конечно, логичнее объяснить это сбоем. Ну, вот честно, не особо в это верю. Ну, сколько лет я не слышала, чтобы у кого-то вот такой сбой был, и у меня у самой никогда такого сбоя больше не было. Ну, вот какой-то такой провальчик во времени со мной случился. Мистика, да и только. В общем, можете написать мне, как вы считаете, что это такое могло быть, потому что мне даже интересно послушать варианты, потому что реальный провал во времени у меня случился, но из-за чего я понять не могу. Теперь небольшая мистическая история от моей мамы, тоже она с Дальним Востоком связана, и у мамы была знакомая, которая все время рассказывала, что у них постоянно открывалась дверь, входная, которую они закрывали на ключ. То есть они ее на ночь закрывают на ключ, ложатся спать, слышат, дверь открывается. И постоянно бегали эту дверь закрывать. И понять не могли, как может дверь закрытая вот так вот постоянно открываться. И когда к этой знакомой приехала ее мама, значит, дочь ей рассказывает о том, что вот так и так, что у них дверь постоянно открывается. Ну, мама, естественно, посмеялась с нее. И так получилось, что мама осталась ночевать с детьми, ну и в итоге потом сама говорит, что, говорит, действительно так и есть, они ложатся спать, четко слышно, как открывается входная дверь, она встает, идет к двери, а дверь нараспашку. Это при том, что дверь закрыта на ключ. И она говорит, я замучилась бегать эту дверь закрывать постоянно. Ну и в общем в итоге мама это посоветовала дочери. А что сделать? Она говорит, ну, наверное, это происки домового. Говорит, надо домового задобрить. И они, по-моему, оставляли ему печенье на ночь, что-то там еще. Это вот я точно не помню, что они там оставляли ему. Но факт то, что после того, как они его вот так вот несколько раз угощали, все прекратилось. Честно скажу, я всякое обдумывала, шутки соседей, ну как-то это должен быть ключ у соседей, чтобы открыть вот эту вот дверь. Ну и тоже, кому это вот надо, не спать всю ночь и бегать открывать эти двери. И все равно, даже если тебе открывает вот так вот дверь, ты все равно услышишь, где-то топот, кто-то убегает, где все равно человек будет где-то прятаться, где-то будет скрипнет дверь какая-то, или тихонечко шаги, как человек уходит, все равно что-то будет слышно. Не слышно ничего, просто открывается дверь. И все. И как ни пытались словить, что это и кто это, никто никого не словил. Я тоже не знаю, как это вот объяснить. Поэтому с удовольствием послушаю ваше объяснение, что это такое вот могло быть. Ничего разумного мне в голову не приходит. Вот такого, чтобы можно сказать, вот как с провалом во времени, ну, может, действительно сбой часов, ну, может быть, я где-то ошиблась, да, там. Странно, конечно, но еще как-то можно за уши притянуть и объяснить. А тут у меня вообще ничего не приходит в голову, что это такое могло быть. Еще одна страшная история. Если вы сейчас сидите и меня в темноте слушаете, то лучше включите свет.
Мне аж, если честно, самой как-то не по себе, потому что я одна сейчас в квартире нахожусь, и мой iPhone немножко светлее делает, даже не немножко светлее делает, чем у меня на самом деле в комнате сейчас. И я сама рассказываю, у меня прямо аж эти мурашки бегут по спине. Там, где моя мама живет, в Смоленской области, в ее подъезде раньше жила женщина. У нее была дочка, ну, мы были знакомы, мы все там, естественно, все друг друга знали. Это не то, что в городах, когда все живут в одном подъезде и мало кто кого знает. Там все друг друга знают. Мы общались прекрасно. И вот у них постоянно в доме, в квартире происходили странные вещи. У них гремела посуда, у них гремели ножи. И причем тоже у этой знакомой приезжала периодически мама, и мама тоже это слышала. И они жаловались, что это постоянно у них, на постоянной основе. И однажды они спали, и дочь вот этой вот знакомой, она говорит, я почувствовала, что кто-то садится на кровать. Она говорит, я открываю глаза, а на краю кровати сидит мужчина. Сидит мужчина в клетчатой рубашке. Вот это видение было несколько секунд и исчезло. Она перепугалась так, что она даже не смогла кричать от ужаса. Потом, когда уже он исчез, она разбудила свою маму, и ее мама говорит, она вся тряслась от испуга. Она говорит, я помню, это была красная клетчатая рубашка, сидел мужик на краю кровати. В общем, она долго боялась и засыпать, и одна находиться, понятное дело, после такого. И вот тоже я об этом думала, думаю, что это может быть такое. И вот у меня из логических таких вот объяснений одно единственное, что может быть, ей показалось, что она проснулась. Знаете, как бывает, что открываешь глаза, а мозг еще не проснулся. То есть ты еще где-то во сне и где-то немножечко сон свой досматриваешь. Может быть, вот такое было, что ей показалось, что она в этот момент, проснувшись, была, а на самом деле ей что-то снилось. Может быть так, я не знаю, потому что другого логического объяснения я здесь не вижу. И ей вот такое вот привиделось. Честно сказать, жутко, но посуда-то гремела, и не только они слышали, но и другие люди, к ним приходившие, слышали, как у них посуда гремела. Поэтому, как вот это объяснить, я тоже не знаю. Тоже буду ждать ваших комментариев. И, наверное, последняя история, которую я на сегодня вам расскажу. Она немножечко не совсем тематическая в плане того, что она больше рождественская, но я вот решила ее здесь вспомнить. Не знаю, может быть, когда-то, я уже столько лет снимаю видео, может, когда-то где-то уже эта история и мелькала, но все равно, я думаю, зрителей много новых у меня появляется, поэтому будет интересно послушать. Тоже было на Дальнем Востоке, я была студенткой, жили мы в общежитии, и мы любили на Рождество гадать. А у нас как-то вот учились, у нас были девочки, которые в этом разбирались, которые знали, как это делать. И вот однажды, и как мы обычно, знаете, в комнатах собирались группой какой-то девчонки, все вместе садились и вот начинали что-нибудь такое придумывать. Самое простое что? Помять бумажку, положить на тарелочку, поджечь, в общем, смотреть на тень, что будет происходить. И уже по этим образом можно читать свое будущее, по поверьям, естественно. И вот в одной из комнат девочки собрались в ночь на Рождество и жгли вот эти вот газеты. В итоге одна, другая погадали, в принципе, знаете, как это обычно. Вроде вот это на это похоже, а вот эта тень вот на это похожа. У всех более-менее. А одна девочка, которая эту бумажку помяла, когда она поднесла к стене, чтобы тень была, то очень четко был виден гроб. А потом она поворачивает дальше. Тарелочку же надо поворачивать, смотреть с разных сторон, какая тень.
Вот девочки говорят, было очень четко видно, как будто бы из этого гроба вот так вот ее зовут. Вот так вот машет кто-то. Я сама при этом не присутствовала, я была в другой комнате, мы с другими девчонками гадали, но я видела последствия этого гадания. Я видела эту девочку, которая была просто в истерике. Она была покрыта пятнами белыми и красными. Она ревела, она перепугалась так, что ее девочки там откачивали и по лицу стучали, в общем, знаете, по щекам хлопали ее, фактически ей плохо было. Ну, представляете, да, сами такое увидеть. В итоге, я вам сейчас скажу, чтобы вы не пугались, а то, может быть, кто-то тоже, знаете, так любит погадать, что-нибудь такое увидит, не пугайтесь. Все нормально с этой девочкой было. Она потом в церковь сходила, она там исповедовалась, по-моему, что-то там еще делала, свечки ставила, в общем, все нормально. Она была жива, и все хорошо, но, конечно, ее в церкви отругали, что такими вещами заниматься нельзя, и что, да, это просто, скорее всего, так скажем, либо шутка. Я, конечно, не очень в это верю, допустим, шутка там нечистой силы, либо это просто, знаете, так вот показалось и все. В общем, вот такая вот история, поэтому, когда гадаете, гадайте аккуратно, так откровенно, не сильно в это верьте. Ну что, у меня на этом все, я свой чаек допиваю. Я надеюсь, вам понравились мои мистические истории, а теперь мне надо включить свет и немножечко в себя прийти, потому что я умудрилась и сама себя немного напугать. Знаете, когда такое рассказываешь, а ты еще один, и как-то что-то мне не по себе. В общем, жду ваших комментариев. Пишите, будем ли мы снимать на Рождество такое, если это интересно, я обязательно сниму. Будем ли мы с вами истории зрительские читать. И, естественно, жду от вас каких-то вариантов объяснения моим мистическим историям. У меня на этом все. Всем пока!